У нас начало месяца, и, как всегда, в первую неделю месяца я провожу бесплатные диагностики. Это такой разговор у камина, где мы в непринужденной атмосфере разбираем твой запрос, раскладываем его по полочкам, определяем на самом деле, насколько он реальный, искренний и действительно тот, который тебе нужен. А также ты получаешь полную схему, что с ним делать дальше, как его проработать, как из этого состояния достичь того, чего ты хочешь, что для этого нужно сделать и как это все осуществить. Для того, чтобы у тебя осталось целых 3 недели месяца, чтобы это все сделать и двигаться в полную силу вперед с полным запасом, набором энергии, желания и возможности творить. Чтобы записаться, оставляем комментарий под этим видео или просто реакцию, и я вам обязательно напишу, и мы договоримся о дне встречи, когда это будет всем удобно. Все, хорошего дня.